чтобы просто тут в начале, когда, так сказать, попередний сборы были, булы, да, дети начали петь песню, у нас обвин... меня лично директор обвинила в том, что это я им раздавал там плакаты и по нашей... Не подождите, не подождите, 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 подождите. Это вы потом скажете. Я хочу просто донести до, до сведения администрации школы и Ларисы, Ларисы Давыдовны. У нас был, было общение с Ларисой Давыдовной. Лариса Давыдовна была у нас в школе. С Татьяной Викторовной э, и с Валентиной Ивановной они обсуждали о том, что, ну, давайте как-то, да, есть конкретная ситуация, давайте находить пути соприкосновения. Э, вот сколько раз мы собирали родителей, родители приходили сами. Как нас Лариса Давыдовна попросила, мы пытались, вот свидетели, вот, это, вот, вот те родители, с которыми мы всегда советуемся, всегда. Вот пусть родители вам ответят на вопрос. Мы пытались, мы не написали на, на, на сейчас от ансамбля «Надежда» нет, никуда, на единого звернения, так вы их вы То есть мы никуда не обратились. Мы, не, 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 мы, не, ну, если до сих пор оно нигде. То есть мы пытались это решать на локальном уровне. Но когда это дело дошло уже до того, что просто э, реально начинается уничтожение коллектива с его головы. И, есть отдельные педагоги, которые позволяют себе обронить фразу, дескать, тему не выучил, был протанцевал в надии. Ну к чему это? То есть пока это ребенок 7-8 лет, да, он где-то это пропустит мимо ушей, все. Когда это ребенку 13, 14, 15 лет, у него переходной возраст. А если это еще мальчики, которых у нас очень много, и мы гордимся этим, дети просто ломаются. Да, это по большому счету, да, это же ведь не преступление. Ну, ну сказал это, сказал. Но дети живет ломаются. Чему мы учим детей? Вы врёте, Вот Просто врёте. Да. Хорошо, в любом случае, давайте я задам вот один последний наверное, нет, вопрос. Нет, вопросов я больше не будет. Ты я, я, я прошу прощения. Я действительно переживаю за человека, который создал этот коллектив 15 лет назад. Я хочу задать конкретный вопрос. Вот Лариса Давыдовна, Алексей Александрович, вы сможете ну, своей силой прекратить вот тот беспредел, который происходит в данный момент по отношению конкретно к руководителю коллектива. Я сейчас не буду говорить, я не хочу об этом говорить.